ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Воскресенье, 10:00, левый берег реки Чуть. Второй день ежегодного туристского лагеря имени Героя России Александра Алексеева. На юбилейный 10-й по счету слет собралось 20 команд. Это школьники Ухтинского района, а также 4 команды из других городов. Впервые к двухдневной жизни на природе присоединились кадеты УГТУ. Как и в прошлом году, у нас две группы, эта команда разделена на две группы, их по желанию. И первая группа немножко усложненная программа, у второй группы немножко программа попроще. Они в эти группы записываются по желанию, как чувствуют. Участников ждет ряд испытаний. Одно из них – военизированная полоса. Здесь нужно сбить из пневматики мяч с 10 метров или же по азимуту определить направление движения и многое другое. Все этапы на время, а за ошибки дополнительные штрафные круги для пробежки. Юноши и девушки в равных условиях, но что-то сильному полу сделать легче. Например, метнуть 700-граммовую учебную гранату в окоп на расстоянии 14 метров. Из 12 металлических болванок на команду надо забросить минимум 6. Усложнить можно было бы турполосу, например, с сопровождением. А сложным показалось, ориентирование было сложным достаточно. Земля, рельеф тут. Под занавес полосы препятствий перенос пострадавшего. Учебное чучело весит примерно 60 килограммов. Его нужно спустить с горки, пронести на носилках по кустам и снова поднять. При этом учитывается правильность действий. Главное, чтобы во время транспортировки условный человек не получил еще больше травм. Внизу не забываем разворачивать головой вперед. В среднем военизированная полоса проходится за 13-14 минут. Хороший результат 10 минут, но это отнюдь не предел. Переведя дух, участники двигаются к этапу ориент-шоу. Испытание с колоритным названием – это ориентирование на местности. Дано огороженная площадка, утыканная столбиками с номерами, контрольными пунктами. Всего их 80. Каждому участнику команды дается карта, где отмечены 10 КП. Задача – в хаосе одинаковых столбцов найти именно свои. На все дается 5 минут. Очень помогает пространственное мышление и навыки работы с картами, однако сложность здесь далеко не пиковая. На общей карте отмечены вот эти сетки, то есть лабиринт. А если сделать посложнее, то на карте участников не будет отмечен этот лабиринт. Это гораздо сложнее, уже меньше к чему можно привязаться. По итогам 2 дней определяются тройки лидеров в обеих группах. Это команды, которые наиболее быстро и без ошибок смогли пройти все испытания. Призерам вручают награды и призы. Заветная цель всех участников – переходящий кубок. Его получает команда, занявшая первое место в первой усложненной подгруппе. В прошлом году его отдали на хранение Ухтинской школе номер 7. Теперь золоченая чаша сменит владельца.